если вы увидели, в зале сегодня присутствуют делегаты от якобы Федерации футбола района. Но на самом деле это вы видите депутатов районных, городских и областных уровней. Фактически сегодня мы в зале не увидели ни, одного, ни одной футбольной личности, кроме, конечно, как Сасюры. Не приехали ни Химаш, не приехали ни Новоград, Волынский, Звягель не прислали своих представителей, Бердичевский футбол Арсенал не прислал также своих представителей Коростышевский шахтер, шахтер, Житомирский легион, Федерация футбола Житомира не прислала. И многие, многие Малин, Малинский район, Олевский район. Ну, я всех перечислить не могу, но их, в общем, вы в зале не видите. Почему? Потому что 12 января были действительно выборы Федерации футбола Житомирщины, и они свое слово сказали. На сегодняшний день получается две уже федерации у нас. Федерация футбола Житомирской области ЖОВ, которую признала легитимно 3.03 этого года Ярослав футбола Украины. Далее на сегодняшний день что мы еще увидели? Мы увидели, что пошел, прошел раскол. То есть как бы власть создала и попыталась, и попыталась подмять под себя общественную организацию. Вот что самое главное произошло. То есть вы видите и замы, и все, это все депутаты районных и городских и областных уровней. То есть фактически они подмяли под себя общественную организацию, попытались подмять. Но решать юридическую сторону я не буду, потому что э, это будет решать и Федерация футбола Украины. Вот, это их прерогатива. Признавать эту конференцию легитимной или нет. Правовую оценку я тоже давать не буду, потому что есть на то специальные органы, которые должны, естественно, э, реагировать, и они будут реагировать на вмешательство э, чиновника допустим, Апанасюк Юрий Александрович. Он был полтора года тому, года три назад, ну примерно, так я уже точно не помню, он был лишен, он был главой федерации футбола Житомирщины, но на контрольно-дисциплинарном комитете два или три года тому, тому назад его лишили головы федерации и переизбрали на Чернявского. Сегодня происходит обратное. Чернявский отдает полномочия, а, а по -нащику. То есть как бы власть ходит по власть, будем так говорить, футбольная власть ходит по кругу. То есть они, опять же, инициировали, инициировали кстати, очень интересно, это тоже немаловажно, инициировали перевыборы, перевыборы головы тогда, и они поддерживали Чернявск, те же люди, которые сегодня здесь есть. То есть Бальчис, тот тоже Сосюра, они инициировали снятие, снятие Апанащука.